Ты пытаешься разжечь костер успеха одной спичкой, грандиозным планом. Она вспыхивает и гаснет. Богатые же знают секрет. Костер богатства разжигают тысячи маленьких, почти невидимых искр. Представь, одна яркая спичка – это твоя громкая цель. Заработать, например, 1 000 000. Она горит эффектно, но 2 секунды и пепел. А теперь представь тление тысячи угольков. Это твои ежедневные ритуалы, маленькие дисциплины, микродействия. Каждая дает крошечное тепло, но вместе, день за днем, они создают невыносимый жар, который плавит любые преграды. Величие – это небольшой взрыв. Это незаметное для постороннего глаза постоянство. Это когда чуть-чуть становится твоей второй природой. Какой один уголек, микропривычку ты готов подбросить в свой костер сегодня? Напиши в комментариях. Готов разжечь свой неугасимый огонь? Собираем угли в телеграм-боте «Тайна денег», ссылка в шапке профиля.